Всем привет! Сегодня я хочу вам показать, каким образом я собираю артефакты на своих персонажей. Недавно вышел камин, так что я соберу артефакты для него. Я не хочу, чтобы видео было длинное, поэтому я просто покажу вам, какие арты мне выпали с данжа. На самом деле, лично для меня, сборка персонажей это легко. Тем более, если вы собираете 4-звездочного персонажа, ведь такому персонажу подойдут артефакты с соответствующей редкостью. Итак, с первого раза мне выпала какая-то ведьмина шапочка. Ну я думаю, что пойдет на камина. Я закончил с этим данжем и теперь готов прокачать те артефакты, которые мне выпали. К сожалению, перо мне не выпало, поэтому придется взять то, что у меня уже есть. Прокачку артефактов я начну с шапки, то есть короны. Конечно же, этот арт для камина, а это значит, что в дополнительных статах может быть все что угодно, потому что я даже не знаю, что это за персонаж. И вообще, когда смотришь на камина, то в голову сразу приходит мысль о том, что он играет в Бравл Старс. Ура! Я наконец-то закончил прокачивать ему артефакты. Но теперь я думаю, что перо не сочетается, поэтому поменяю его на розовое. Сейчас на нем стоит погибель, так как это оружие подходит ему внешне, и мне плевать, если по такому параметру нельзя ставить оружие на кого-то. Вот его таланты. И конечно же я вам продемонстрирую его урон в игре, так как вам наверняка интересно узнать то, сколько он сносит с такой сборкой. Я нашел жертву бабочку-стрекозу-гусеницу, хз. Сначала я накладываю гидроурон, так как это прикольно, а потом бью камином. Вот смотрите. Также я хочу показать его цифры на другом мобе. Это просто 100% попадание, 100% урон, как и ожидалось от моей сборки. Следующий в списке гриб, который, как и ожидалось, камин смог снести с первой тычки. Вау, только посмотрите. Тут же 3 ягоды, на которых тоже можно проверить урон. Это просто снос головы. Очень шокирующе, не правда ли? На самом деле это все на сегодня. Ставьте оценку этому видео, пишите комментарии, выбивайте тех персонажей, которых любите, и плюйте на тех, кто говорит, что это неправильно. Всем пока!